Привет, привет всем любителям геометрии. Даны три квадратика, стороны двух известны, 4 и 3. И требуется найти длину стороны третьего желтого квадратика. Вот такая задача Нобеля. А вы знаете, что когда Нобель молодым человеком учился в Санкт-Петербурге, он безумно влюбился в русскую балерину. И его задача была овладеть ее сердцем, но он ее не решил. Эту девушку увел, отбил, можно сказать, француз, математик, геометр. Ну, Нобель расстроился и после этого стал великим человеком, великим ученым, великим промышленником. И в своем завещании по Нобелевской премии он вспомнил об этой истории и исключил всех математиков из претендентов на Нобелевскую премию. Напишите, что вы думаете об этом, а мы приступаем к решению нашей задачи. Решение будет довольно простое, несмотря вот на такую некую усложненность условия. Я буду решать в общем виде, поэтому запишу, что АД равно 4, ДК равно 3, и требуется найти длину стороны ПФ этого желтого квадрата. Обозначу длины этих сторон буквами А, Б и С. Так легче будут видны закономерности. Это точно. И практически ничего особо не буду использовать, кроме тригонометрии, тригонометрический подход. А то некоторые говорят, почему я использую так редко тригонометрию? Ну, чтобы подключить тех, кто не знает тригонометрии к решению задачи. Вот эти синенькие уголки равны. Согласны? Угол С равен углу D. Почему? Да это накрест лежащие. При двух параллельных PC и DH, противоположные стороны желтого квадрата, параллельны, ну и секущие CD. Все, эти углы равны. Теперь я найду из прямоугольного треугольника CPD. CPD синус альфа. Значит, отношение противолежащего катета PD, который C, к CD, то есть PD относится к CD, то есть это C будет относиться, а CD равно А, это синус альфа. А теперь из треугольника какого? MHD, вот этого треугольника, из треугольника MHD я найду косинус угла альфа. Вот это у меня угол альфа, вот это угол альфа, и косинус альфа равен отношению прилежащего катета DH к гипотенузе MD. Но DH это же сторона С нашего квадрата, а МД это сторона b второго квадрата, с к b это косинус альфа. Ну и теперь работает основное тригонометрическое тождество, которое знают уже девятиклассники. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа равно единице. Такая замечательная, суперская формула, тригонометрическое представление единицы. И что ж мы тогда получим? Вот здесь мы получим, что c в квадрате на а в квадрате равно синус квадрат альфа, а здесь c в квадрате на b в квадрате равно косинус квадрата альфа. Но осталось сложить. Что получаем? Получаем, что c в квадрате на а в квадрате плюс c в квадрате на b в квадрате равно синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. И тогда c в квадрате на а в квадрате плюс c в квадрате на b в квадрате равно единице. Здорово. Что отсюда следует после вынесения c в квадрате за скобки? Единица на а в квадрате плюс единица на b в квадрате равно единице. После приведения там к общему знаменателю я получу а в квадрате плюс b в квадрате, а тут будет а в квадрате плюс b в квадрате равно единице. И, наконец, окончательно мне придется кое-что стереть вот здесь. Окончательно получается замечательный результат, просто уникальный. То есть отсюда следует, что c в квадрате равно а в квадрате на b в квадрате делить на а в квадрате плюс b в квадрате. Давайте осмыслим этот результат. Что такое c в квадрате, вообще говоря, по нашему условию? Это площадь третьего желтого квадрата. Возьму черный. Вот это будет S3.
А что такое а в квадрате? Это s1. Что такое b в квадрате? Это s2. Ну и снизу будет s1 плюс s2. Попутно вывели замечательную формулу связи площадей этих квадратов. Ну, а нам нужно посчитать вот здесь c в квадрате. c в квадрате будет равно а в квадрате на b в квадрате. Это 4 в квадрате на 3 в квадрате. Получается 4 у 3 это 12. 12 в квадрате будет 144. А здесь будет 4 в квадрате плюс 3 в квадрате. Это 5 в квадрате. Получается 144 25. Тогда само c будет равно корню квадратному из 144 25. Это будет 12 пятых. Или это будет 24 десятых. Или 2,4 десятых. Задачка решена. Ответ 2,4 десятых. Ответ 2,4 и присылайте свои замечательные решения. Я красным напишу, чтобы все понимали, кто даже не понимает слов, что c равно 2,4. Видите, я немножко красиво стал писать. Стараюсь ради вас. Вы тоже стараетесь ради меня. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. С вами был Валерий Казаков.